Смех дело хорошее, если не кончается плачем. Печальное, нужно окрашивать шутками. Смех – это солнце, оно прогоняет зиму с человеческого лица. Человек не виден, если он еще способен смеяться. Хорошо смеется тот, кто смеется по собственному желанию. Если над вами смеются, значит вы приносите людям радость. А вот. Как своим выступлением принесут нам юмористы 28-й А-группы. Мы сейчас посмотрим. Ваши уваги миниатюра байкер. Уявить ситуацию. Человек, жилка и мотоцикл с коляской. Володя, ты дебил. Володя, ти дебіл. Я байкер. Пішов. Пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Дебіл. Я байкер. Прикрийся брезентом, бо змерзнеш. Знаєш, я себе відчуває фімічена дитина. Чого? ж у колясці, вітер в харю, зараз пічесів від часті, бо мій чоловік. Купив мотоцикл з коляскою. Дебіл. Байкер. Зараз ми їдемо до моєї мами забирати дітей. Де ми ж тут посадимо? Я зроблю дріхотки. Приходки. Сісти, сісти, дерьмо через то, що вкрав мотоцикл з коляски. Дебіл! Я байке. <рисвіт> Гляньте за томатом, Гляньте за томатом. <рисвіт> Володя, чому мотоцикл чорний а на ньому намальована свастика? Це раритет. Це дебілізм, Володя. Де ти його взяв? Я його купив. Де ти його купив? Сторожа в музеї. <рисвіт> Володя, тебе знову посадять. Ні, я другий раз не сяду, того разу сяде він. Ди, дебіл! Я байкер. Байкери не їздять 20 км на годину. А так, ну тримайся. Сорок. 60. 90. Володя, я сама бачу, ті знаки. Ти дебіл! <ти> <хій> Ах так! Тоді він бігом пішла через річку, купила мені косуху і пляшку віскі. Як я був діду. От бач, ти теж не свята. Він ти. Добрий день. Добрий день. Документи? Прошу. Чому мотоцикл промина на жінку? Я другий раз не сяду. Що в колясці? Жінка? Та жінка в колясі під презентом. Не, не дебіл, я байден. Ну, як треба, то треба, забирайте. У мене ще лишилися гроші. Ми підемо на базар і купимо. дельтаплан з колясом. Ти бл! Тепер я льотчик. Учебный процесс является неотъемлемой частью и главной задачей любого учебного заведения. Как каждый любой вид деятельности, он включает в себя ряд специфических понятий и терминов, которые мы и предлагаем вашему вниманию. Учебный год. Хождение по мукам. Группа. Семейка Адамс. Куратор. Дрессировщик. Первокурсники Головастики Ракульщики Их знали только в лицо Староста Собачья работа В раздевалке Бородинская битва Столовая Много хочешь, мало получишь Звонок на урок Гром гремит, кусты трясутся Звонок с урока Любимая мелодия Приход учителя Встать, суд идет Учитель и ученики. Алибаба и 40 разбойников. Ученицы на уроке. Спящие красавицы. Ответ у доски. Прямой репортаж с петлей на шее. Контрольная. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Сочинение. Записки сумасшедшего. Списывание. Забег на скорость. Точка в журнале. Что несет нам день грядущий? Перемена. Всемирная война. Каникулы долгожданная свобода. Самоврядование. Черный день. Пиццавет. Много шума из ничего. Родительское собрание. Не виноватая я. Мама после собрания. Терминатор 2. Мама после собрания. Фантомас разбушевался. Кабинет зав. Убойный отдел. Парта со шпорами. Сундук сокровищ. Последняя парта. Дом отдыха. Тетрадь отличника. Толковый словарь. Туалет. Шпаргало-хранилище. Ученик со шпаргалкой. Человек с ружьем. Ученик без шпаргалки. Всадник без головы. Учитель. Крепкий орешек. Учитель географии. Говорящий глобус. Учитель истории. А как это было? Учитель информатики. Я не хакер. Учитель физкультуры. Кенгуру. Учитель физики. Ходячая формула. Учитель химии. Летчик-испытатель. Урок химии. 45 минут на бочке с порохом. Коридор. Беговая дорожка. Пожар в колледже. Гори-гори ясно, чтобы не погасло. В процессе обучения принимают участие две взаимосвязанные стороны. Сторона, которая преподает, то есть преподаватель, и сторона, которая воспринимает, то есть ученики или студенты. И не всегда эти две стороны одинаково понимают, каким именно должно быть обучение. Предлагаем вашему вниманию два взгляда на урок. Часть первая — урок авторитарный. сесть Все бандиты. Стать бандиты. Все бандиты. Два. За внимательность. Кого нет? Иванова нет. Два Иванова. Иглова нет. Два Игловой. И тебе два. Чтобы не заикалось. Кто староста потока? Я. Ну и рожа. Два. Перейдем к домашнему заданию. Вот ты, блондин, давай сделай 120 контрольных задач. Нет. Два. А ты, брюнетка. Да. Врешь. Нет. У него списала. Два. Нет. А сейчас я буду спрашивать, Цыц, бандиты. Вот ты с последней парты. Доски. Шпаралг вот есть? Нет. А может и есть? все-таки есть значит не готовилась два до конца пары осталось 10 секунд проведем большую контрольную работу цвет раздать листочки собрать листочки если еще раз такое повторится, то вы все, все останетесь без стипендии. А где же у нас журнальчик? А, а где у, у нас журнальчик. А что же это? Ой, спасибо. А кого сегодня нет? А как мной сегодня нет. А где же они? Кино а пошли. А почему же вы не пошли? А мы, мы такие уже видели. Ну тогда давайте проверять ваше домашнее задание. Нет. Ладно, ладно. Давайте вас чуть-чуть прострашивать. Вот вы, молодой человек, не могли бы разбудить этого молодого человека на последней партии? Это я, А, Семен. Сколько будет? 250 плюс 250. Пол-литра. Ох, девочки, садитесь, хорошо. И вам хорошо. А вам, девочки, отлично. До конца урока осталось 44 минуты. Я вас отпущу чуть-чуть пораньше. Только мимо кабинета заводеления на цыпочках.